Друзья, сегодня я вам покажу одно средство, которое я использую регулярно сама и рекомендую своим пациентам. Это ацетилцистеин или АЦЦ, которое, наверное, вам известно многим с детства, как лекарство от кашля для разжижения мокроты. Для чего я использую это средство и рекомендую своим пациентам? Ацетилцистеин является предшественником глутатиона. Глутатион – это мощнейший антиоксидант в нашем организме. В юном возрасте глутатиона много в организме, с возрастом его становится меньше. И, конечно же, он усиленно расходуется при различных интоксикациях организма, различных стрессовых ситуациях, таких как повышенные физические нагрузки, бурные вечеринки с алкоголем. Соответственно, нам нужно каким-то образом восполнять запасы глутатиона. Может быть, кто-то из вас встречал в аптеке формы, которые там в капсулах